Всем привет! Вы на канале Алекс Стар. Сегодня у меня будет обзорчик на вот этот вот самолет с 4 мини-фигурками. Вип-самолет с лимузином. Я не удержался, открыл набор, уже хотел посмотреть на него, как он выглядит, коробка. Зад у нас тут такой, у нас тут было 5 пакетиков. Скажу, пакетика делалась. Покажу самолет и лимузин. Сейчас я вам покажу самолет. Самолет у нас простенький. Сейчас я вам открою. Он белого цвета. Этот самолет плохо откроется чуть-чуть. Ну ладно, вот на эти штуки у нас ставятся. Внутри у нас есть 3 места. 3 места это довольно мало. Вообще, давайте откроем кабину. В кабине у нас есть кресло, пульт управления. Пульт управления хороший. У нас есть 3 шасси, как мы видим. 2 крыла. Сейчас я вам покажу лимузин. Лимузин у нас тоже довольно простенький. Колеса у него, как у всех, крутятся. Но у него мало функций. Сюда можно положить телефончик, который у нас есть сюда. Сюда можно будет положить компьютер. Вот тут вот морозилка. Сюда можно будет положить мороженое. Крыша у нас открывается довольно легко. И вот тут вот мы видим руль. Затем эту штуку, 2 боковых стекла и капот. Тут еще... Это все аксессуары. У нас есть фонарь, мороженое, которое можно положить в лимузин, в морозилку. Дополнительный фонарик, который можно прикрепить на самолет, он довольно маленький. И чемодан, который попался. Это все были аксессуары, которые предлагались к этому самолету. И это машина, которая отвозит самолет либо на стоянку, либо на парковку. Вам покажем все мини-фигурки, которые прилагались к этому набору. Вот это у нас пилот, водитель, веб-клиентка и работник аэропорта. Тут лежат инструкции, которые прилагались к этому набору. И наше видео подошло к концу. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!